Майдан. Я бы вас хотел проинформировать о событиях, которые произошли сегодня в Крыму. Как вам известно, 18 февраля спикер парламента автономии, находясь в Москве, сделал заявление о том, что на Крым наступают бендеровцы, националисты, надо спасать русский народ и надо присоединять Крым к России. За подобные заявления, сделанные должностным лицом, в соответствии с статьей 110 Криминального кодекса Украины, он должен был быть привлечен к уголовной ответственности. Но, к сожалению, этого не было сделано. По возвращению в Крым он решил собрать Верховный Совет Автономии и официально от имени автономии принять такое обращение. Все это было уже подготовлено. Находились уже, даже воинские части были готовы. Я не знаю, насколько это серьезно собиралась сделать вот такой трагический шаг Россия, но то, что были такие подготовительные меры, хорошо известно. Мы предупредили Константинова, что это для него кончится трагический. Мы требовали, чтобы он не проводил эту сессию сегодня. И тем не менее он сказал, что обязательно приведет эту сессию, потому что иначе он потеряет голоса своих приезжих. И в подкрепление своим намерением сегодня в Верховной радиоавтономии были подтянуты около трех тысяч пророссийски настроенных людей. Казаков, молодчиков, еще пять шесть автобусов привезли, также этих молодых тренированных людей из Евастополя. Тогда начали подтягиваться крымские татары. По разным оценкам их собралось около 12-13 тысяч. К сожалению, не произошли там некоторые Молодцы! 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 Константинов отказался от принимать такое заявление. Наоборот, было подготовлено заявление о том, что Крым является неделимой частью Украины, и мы никуда не собираемся. Теперь они не хотят в России, и это очень хорошо. К сожалению, во время этих встреч а, а, погибли двое. А, то, что, видимо, это было не связано. Там каких-либо ранений не было. У одного э, там был сердечный приступ, а вторая женщина, к сожалению, была затоптана толпой. Сегодня уже есть договоренность о том, что Багилев, главный пророссийский элемент, который у нас в автономии, будет снять свои должности и будет сформирован. хочу сказать, что все это произошло благодаря Майдану. Благодаря тому, что здесь мы свергли этот террористический режим. И благодаря вам, я уверен, Крым тоже будет очищен от сепаратистской заразы. Спасибо вам. Слава Украине! Шановна громада, давайте подякуємо крымскому народу, який зараз На сторожі цілісності всієї України і нашого Криму. Я Дякуємо. Бу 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 Шановне товариство, зараз перед молитвою я ще прошу до слова Олега Ляшка. братья и сестры. Шановні українці, браття і сестри, увага! Я звертаюся до вас так, як зверталися упродовж трьох місяців. Всі мене бачили, всі знають. І Женя, і майбутнім міністром культури ми отут стояли, коли гранати літали. Коли газом травили, коли стріляли. І тому ми маємо право висловити свою думку, так чи ні? <рисвіт> тому слухайте, будь ласка, прошу громади. На мою думку, першочергові питання, які має завтра розглядати Верховна Рада України, це наступні питання. Первое. зняття депутатской медотарканости.